Молитва о семье Божией Матери. Владычица преблагословенная, возьми под свой покров семью мою, всели в сердца супруга моего и чад наших мир, любовь и непрекословие всему доброму. Не допусти никого из семьи моей до разлуки и тяжкого расставания, до преждевременной и неожиданной смерти, без покаяния. А дом наш и всех нас, живущих в нем, сохрани от пожара, воровского нападения, всякой злой напасти, разного устрашения и дьявольского наваждения. Да и мы вместе и раздельно, явно и сокровенно будем прославлять имя Твое, святое, всегда, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь.